Всем привет, ребята! Изготовил нестандартный такой очаг 3D, паровой камин. Пульт управления вот так выглядит. 3 режима: звук, подсветка и управление парогенераторами, кулерами. Вот. Нестандартный размер, потому что панель верхняя 40 сантиметров. У него шириной метр, длина, ширина 40 сантиметров. Вот такой симпатичный, красивый. Делаю на заказ. Вот. Еще раз говорю, что вот эта панель черная. Вот, а флаг делает как будто коричневый. Спрашивают, а почему коричневая? Нет, черная. Всем спасибо за внимание. Делаю на заказ 3D камины. При свете снимаю, кстати говоря. При свете довольно-таки тоже эффектно смотрится. Вот, я уж не говорю про когда полумрак. Симпатично смотрится пламя. На китайских 3D каминах такого эффекта не будет никогда, потому что там светодиодные лампы. Они нагрев не дают, там просто идет пар. Ничего хорошего.